По-русскому урок, еще далек звонок. Частицы не и не нам объясняют. А Чижиков давно уставился в окно, а Чижиков за окнами летает. Что там не говори, частицы не и ни. Ребятам изучать необходимо. Но где-то корабли, покинув край земли, уходит в океан необозримый. И капитаны уплывают, и космонавты улетают, а дети Чижиков питает, а школьный парк вдалеке, а дети Чижиков питает, и ничего не замечает, а строгий голос повторяет: а ну-ка, Чижиков! А ну-ка, Чижиков! Да кем? Ты, Чижиков, учти, подводишь коллектив. Ну что ты написал в своей тетради? Вот следом за тобой мечтает день свой. Андрюша Перепелкин, твой приятель. Тебя нельзя, дружок, пускать на самотек. С тобой сядет он, Зябликова Надя. Отличница она, и следовательно на всех она влияет так, как надо. А капитаны уплывают, а космонавты улетают, а дети Чижиков питает, а школьный парты вдалеке, а дети Чижиков питает, и ничего не замечает, а строгий голос повторяет: а ну-ка, Чижиков! А ну-ка, Чижиков!